Здравствуйте! Вы только что просмотрели урок теоретического обучения по предмету «Технология каменных работ». Тема урока – определение подвижности раствора. Урок входит в раздел «Строительные растворы». Тип урока – изучение нового материала. Цели урока – научиться определять подвижность раствора и познакомиться с принципом работы стандартного конуса. Задачи – обучающие – научиться определять подвижность раствора и уметь указать область применения полученного раствора согласно марке по подвижности. Это в соответствии с инструктивными указаниями, пояснениями преподавателя и рекомендациями учебного элемента. Развивающие способствовать развитию речи профессиональной, памяти, умению наблюдать, сравнивать, анализировать, а также развивать навыки самоконтроля. Воспитательные способствовать воспитание культуры межличностного общения, нести ответственность за результаты своей работы. Социальное – это способствовать пониманию сущности и значимости выбранной профессии. Используемые методы обучения – словесные, беседа, объяснение. Наглядные – показ приемов работы и операции, работа с учебным элементом, работа с презентацией и таблицами. Практические демонстрация опыта. Принципы. Принцип коммуника коммуникативной наглядности, принцип индивидуального и дифференцированного подхода, принципы усвоения, усвоения знаний, умений и навыков, принципы наглядности и доступности, материально-техническое оснащение и дидактическое оснащение, мультимедийное оборудование, это мультимедийный проектор, ноутбук, компьютерная презентация, в состав которой входят слайд-шоу, тест, таблицы и фотографии. Дальше это непосредственно сам стандартный конус и цементно-песчаный раствор, в состав 1 к 3. Рабочие инструменты и инвентарь. Это мастерок и штукатурная лопатка. Межпредметные связи. Это связь с предметом технология общестроительных работ, материала ведения и охрана труда. Форма работы фронтальная и индивидуальная. Прогнозируемый результат, который был поставлен для этого урока, формирование знаний подвижности раствора, способы его определения и применения в профессиональной деятельности. Все эти задачи решались на всех этапах, и они связаны между собой. Первый этап – организационный. На этом этапе обучающиеся должны определить цель урока и настроиться на решение этой цели. Второй этап это краткий фронтальный опрос, который помогает вспомнить основные понятия и определения, пройденные на предыдущих занятиях, и это все способствует улучшению усвоения, более лучшему усвоению нового, нового материала этап – это изучение нового материала. Сюда входит рассказ, объяснение работа и работа с учебным элементом, это диалог с обучающимися, работа с конспектами, а также пример работы наглядный со стандартным конусом. Это на этом этапе использована смена деятельности учащихся, что уменьшает их утомляемость и также способствует освоению новой темы, нового материала. На следующем этапе, на четвертом, были выставлены оценки наиболее активным учащимся. Соответственно, после подведения итогов урока, после обозначения выполненных, выполненных заданий. И далее на пятом этапе было выдано домашнее задание, помимо которого было дано объяснение на следующий урок, что мы должны будем делать на следующем уроке. Я считаю, что цели урока достигнута, все цели урока достигнуты, что учащиеся уже имеют представление о подвижности раствора, о марке, о подвижности, области применения, а также умеют, умеют работать со стандартным конусом, знают, что это такое, для каких целей это все было проведено. Также обучающиеся смогут в дальнейшем применить свои знания, умения и навыки на практике. Grazie per avermi